Здравствуйте, гайсы. Мои стримы проходят на Твиче 20:00 по московскому времени. В четверг, пятницу, субботу и воскресенье. Так вот, видео не об этом. А видео о том, что ко мне вчера на трансляцию на Twitch зашел человек и говорит: Храп, я хочу стримить. Мой бюджет 300 тысяч рублей. Что ты мне посоветуешь? Так вот, что я хочу сказать. Я вот сижу и думаю. Совсем не важно, какой бюджет у тебя на стримы. Совсем не важно, какое у тебя железо. За 1 000 000, за 500 тысяч, за 100 тысяч или за 30 тысяч рублей. Для зрителя совершенно не играет никакой роли, какое у тебя железо и какого качества у тебя трансляция. Для зрителя играет роль, как ведет себя стример, как он делает стрим, как он общается со зрителем, как он делает шоу. Совершенно не важно сейчас на данный момент, какую игру стример стримит и в каком качестве. Человек приходит на стрим в первую очередь, чтобы отдохнуть, получить позитивные эмоции. Есть стримеры, у которых по 1 000 000 компьютеры, которые стримят в 4К, и у них онлайн 5-3 зрителя. А есть стримеры, которые стримят тот же Майнкрафт, и у них онлайн по 2-3 тысячи зрителей. И совсем не в хорошем качестве. Я хочу просто вам донести. Люди в первую очередь приходят на стрим посмотреть стримера, а не посмотреть стоимость вашего железа. Даже если вы будете стримить в 4К на своем супер железе и будете сидеть и молчать на стриме и не вести трансляцию нормально, не создавать движуху, то скорее всего вас будут смотреть 2-3 зрителя. А если вы будете общаться, делать движ, прикалываться, и люди будут отдыхать и получать позитивные эмоции от вашего стрима, вас будут смотреть 2-3 тысячи. Конечно, это не сразу. За неделю 1 000 000 подписчиков ты не наберешь. Есть люди, которые стримят по 10, по 15 лет. За неделю такого еще не было, чтобы на вас подписалось 1 000 000 человек. Да, вполне возможно, первый год вы будете сидеть с 5 зрителями. Но самое главное правило: не забывайте общаться на своих трансляциях со своими зрителями. Это самое главное. А на второй план уже уходит ваш скилл. А на третий план уже уходит ваше качество трансляции. Так что, ребят, нужно апгрейдить в первую очередь себя, а не свое железо. Подписываемся, ребят, ставим лайки. Всем спасибо. Вы у меня самые лучшие, мои гайсы. Пока-пока.